Хочу сразу всех поздравить болельщиков, поклонников нашей команды с победой. Также хочу поздравить Дениса Скерского с возвращением в строй. Сегодня он был в 18 после После э, такой длинной паузы это уже радует. И вообще у нас сейчас подтягиваются все те игроки, которые были травмированы. По сегодняшней игре, ну, игра, она предполагалась такой вот вязкой, тяжелой, что две команды попали в такую полосу неприятную, что оболон, э, что наша команда. Поэтому э, недобор определенных очков. Э, те задачи, которые ставились перед командами, они э, откладывали свой отпечаток на сегодняшнюю игру. Э, за счет чего? Ну, наверное, желание э, победить, желание реабилитироваться в глазах э, своих болельщиков. Ну, так как такого не должно быть приоритетом. Мы играем для зрителей, поэтому на любую игру, то ли кубок, то ли чемпионат, команда должна выходить настраиваться и, по крайней мере, постараться порадовать своих болельщиков. А результат, результат если команда будет играть, будет стараться, я думаю, будет положительным, что на Кубок, что в чемпионат. Иногда бывает так, что команда вот играла, радовала своих болельщиков, то есть получили удовольствие от игры. Но результат может быть не тот. Вот к этому тоже нужно стремиться. Поэтому ну, мы не делим, где у нас приоритет. Я в первую очередь доволен результатом, потому что на сегодняшний день нужно дать команде уверенность, а уверенность может дать только вот положительный результат. По поводу игры, которая нравится болельщикам. Ну, сегодня были только отдельные эпизоды. Но ну, это мое мнение. А так, чтобы вот зрителей зрители держать э, напряжение такой азартной, э, агрессивной игрой, но ну, мы пока это не можем сделать. Но я пользуясь случаем, пользуясь случаем хотел бы, конечно, пригласить наших болельщиков, вот, чтобы они приходили, поддерживали команду, невзирая... Как команда вот играла, да, есть определенный спад. Но он бывает у всех команд. Поэтому нужно приходить, поддерживать, гнать команду вперед с положительными эмоциями. А не, э, вот, э, ну, мне приходилось до этого наблюдать матчи с трибуны. Но я много чего услышал, нелицеприятного. Поэтому хотелось бы, чтобы культура вболевания у нас была намного выше. Тогда это чувствуют игроки, и они понимают, они понимают что они где-то не добрали очки, они где-то не удовлетворили своих болельщиков. Но когда их еще загоняют вот, разными криками нелицеприятными, это очень неприятно. Мне доводилось проходить через это и как игроку, и как тренеру, поэтому я знаю, что это такое. А вот сегодня, если посмотреть, у нас в составе 6 игроков играло, которым 21, 22, 22 23 года. Молодые ребята, то есть, вот, в этом плане можно их где-то легко сломать. не получается что-то. Плюс еще с трибуны льется иногда не то, что хочется слышать. Поэтому... Еще раз пользуясь случаем, хочу пригласить на кубковую игру, чтобы пришли, поддержали, поболели, помогли ребятам. Все-таки команда приезжает в премьер лигу Мы над этим вопросом очень серьезно думаем, но это не все, все так просто. Сегодня, если взять, посмотреть физзахисники в Болоне и наши физзахисники, то я вам скажу, что у нас 21-23 года. Їм ще треба набратись опиту. Я згідний з вами, що не та інтенсивність ігри всередині поля, мобільність не та. Є питання дуже багато питань.